И сегодня мы задаем праздничные вопросы. Что вы подарите своим детям? Я уже купила. Дочери купила домик для Google. Сыну я купила планшет, но он об этом не знает, пока четверть не закончит. А где вы прячете подарки? Ой, у меня есть тайное место Под обувью в коробке. Привет, привет. Как тебя зовут? Алина. Алина, я тебе буду задавать вопросы, а ты будешь на них отвечать, хорошо? Хорошо. За что ты любишь Новый год? то, что Дедушка Мороз приносит подарки, а родители их не покупают. За то, что это семейный праздник, можно Какое шампанское вкуснее? Детское или взрослое? Взрослое. Взрослое? Ты пробовала? Немножко. Тебе понравилось? Все-таки взрослое вкуснее, Да. да? Детская. А почему? Потому что она обязательно сладкая. Где твои родители прячут от тебя подарки? Мне не дали подарки. А почему? Ну, обычно я себя очень плохо веду. Где? Ты прячешь подарки? Я не прячу подарки. Ты вообще не готовишь подарки? Нет. Почему? Они уже взрослые. А, они взрослые? Это маленькие, да? Привет, Данил. Привет. Какой подарок ты хочешь на Новый год? Футзалки. Что это? Кошовки для игры в футбол. О, класс, ты спортсмен. За какую команду болеешь? Слышал бы тебя, Петр Николаевич. Как вы здесь оказались? Мы забрали инопланетяне Куинтяне. Класс. Какой у вас сейчас урок? Какой у нас сейчас урок? Я собираю информацию. Мы не разглашаем их чужим Согласна. Что вы делаете? Благо, собираем великолепную елку э, на стол к э, Михаилу Владимировичу. Итак, новогодний репортаж показывает вам истинных героев школы, которые творят для нас праздник. Это Ксюша и Настя. следующее утро просыпаешься и тебе плохо. И ты берешь ба баночку пива и похмеляешься. Ой, я не знаю. Ни раз не испытывал похмелья. А узнали, что в классе 4% алкоголя. С ночь ты будешь что, квас пить? конечно. И компот. Компот и квас, да? Что будет, если лизну железную трубу в мороз? Язык. Ты, можешь... <свист> ты пробовал? Маленьким, да. Если она холодная, язык прилипнет. Ты мог бы сформулировать физический закон, на котором основано это явление? Короче, не касайся никогда языком к холодной тоне. Просто браво! Вот как ты думаешь, как девочки обычной стать на новом году, на новогодней дискотеке самой красивой? Звездочкой. Да? Ну да, как вот. Звездочка значит, да? Ну. Никак. Модно на одеваться. <свят> Надо взять тушь, накрасить глаза. Надо взять пудру, на пудре Взять помаду яркую, красную. <свят> и намазать губы. И тогда будешь красивый. Кто друг для друга? Дед Мороз и Снегурочка. Где ты Вук. Ну тут смотря с какой стороны заглянуть. Ты выучила стих на Новый год? Да. Здравствуй, дедушка Мороз. Ты подарки нам принес? Что? <laughs> что ты пожелаешь Путину Владимиру Владимировичу на Новый год? И как ты думаешь, что он скажет в прямом эфире? Что он скажет? Как обычно. Все у нас хорошо, все отлично. А на деле-то... <laughs> Здоровье, процветание, благосостояние и всего самого наилучшего наверное, здоровье гражданам страны. Да? Чего еще? Еще пожелать, чтобы никто не помыть. Так, хорошо. Мы, наверное, денег. Делать. Нет, Что вы хотите на Новый год? Без подарков? Да. Нет, пожалуй, я не буду это говорить. Я? Здравствуйте все такие. Поздравляйте нас всех, пожалуйста, с Новым годом. Дорогие мои, уважаемые, любимые мои дети, я очень сильно поздравляю вас с Новым годом. Я желаю вам столько добра, столько счастья, здоровья, чтобы все ваши идеи, мысли, мечты, чтобы все сбывалось, чтобы вы поступили туда, куда хотите и устроили свою жизнь. В этот замечательный праздник хотелось всех поздравить, пожелать, конечно, крепкого здоровья, да, особенно актуальных с последними событиями, вот, хороших, отзывчивых учителей вам пожелать. Также хотелось вам пожелать семейного благополучия. В принципе, наверное, все, все остальное в ваших С Новым Годом! С Новым Годом! С Новым Годом! С Новым Годом! Поздравляю с наступающим Новым Годом! Желаю, чтобы этот Новый Год... Принес только самое доброе, невзирая на все, что происходит. Всем здоровья, счастья, любви, взаимопонимания и всего самого доброго.